Значит, Давайте. было такое дело. Понедельник, базар выходной, закрытый. Встал на улице, думаю, продам мешок цибули, то пропадет же она на горище, уже растет. Блин. И мешок картошки, ну и маленький мешочек, там килограмм 30. И тут одна, та, которая торгует там, видно, на кого-то, на озера какого-то, подбежала ко мне и говорит, а почему тебе картошка? А я говорю, картошка по 8, а цибуля, а цибуля по 9. А ты давай за пять я тебе, блядь, заберу, заберу эту цибулю за пять. Я говорю, нихуя себе на закупке восемь, а ты меня за пять хочешь Не матер... забрать. Не матерительство а, за Я понял. Ну, короче, и она ушла. Типа хитропопой а я позвоню. позвал ее. Перезвонил. Ну и потом она, видно, позвонила своему хозяину. А хозяин позвонил, Кришу, наверное, в милицию позвонил. И приехали два товарища, прапорщики и сержант. И додрались до меня. И составили протокол. Тебе ничего не будет, пойдешь туда, а там тебе по головке погладят, да, дадут справку, чтобы ты торговал бесплатно, чтобы дадут справочку. Тебе. А я пришел. Вот. Ну хорошо, что со мной товарищ пришел. Та помог мне это все дело организовать меня. На, по малому на, на 340 умазали. А так бы на тысячу, может, и больше крутанули. Все. Ну, товарищ, кто, кто да. просто присутствовал, да, да? Товарищ, просто с фотоаппаратом. Не помог мне. Я так бы их чуть-чуть подлякал, а так и да Ну там комиссии один центровой этот нормальный. А сбоку мне не понравился кадр такой э, пожилой. И видно, ну нагренький, блядь. Я не знаю, кто он такой. Но видно, что не, непорядочный человек. Ну там девочки-то, девочки вроде нормальные, я не знаю, с ними не, не стыкивался, не, не сталкивался. а вот... Этот а мужичок. сколько много заработаешь на вот этом на торговле? Вот этом, да, ну сколько, ну, ну 40 рублей может, ну там, ну, потолок это мой, я много не торгую, там много не беру, ну там пару мешочков, там, ну, короче, килограмм 40-30 картошки, ну там килл 15 клубники, ну там 10 цибулин. Хорошо, а в чем вот проблема, в чем была проблема, почему невозможно было оформить это как там законную торговлю? я, торговлю? Я не пробовал, нет, не, не, не узнавал закона, закона я... Времени ж, нету, я, да? я, да, я же не, не, собираюсь каждый день торговать, я работаю сам, это просто так, что не хватает, тут жена заболела, тысячу рублей ей надо, внучка заболела, там, 200-300 рублей надо ангина, и, где ты деньги возьмешь? И не хватает там, две копейки платят, ну, две с половиной я получаю. И жинка пенсию минимальную 9400, 940, ага. не 9000 минимальная, а 949. И куда ты шел? За то, за то. И, и хочется закурить, и хочется когда-то и пивка выпить. А за что ты будешь пить, если не будешь крутиться, будешь сосать?